А полюбит тебя обязательно за другое, за то, что чужому и невдомек. Самое, что есть у тебя простое, будет для другого и шарм, и шелк. Родинка, ямочка или дурной акцент станет кому-то чудом, почти пророчеством. То, что ты и не видела так много лет, кого-то спасает от серого одиночества. И полюбит тебя обязательно не за то, над чем ты всегда стараешься, но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, как ты плачешь, но скорее как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси или волос отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, как не знаешь, куда идти, и как в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг ты зевнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь нос. И тебя полюбят. И именно в этот вечер. Не за что-то, а вовсе наоборот.